Значит, слушай меня. При подходе к этому зданию, как я уже говорил, должно быть, мы скупчиво три человека держать контроль. Один контролирует вход, конкретно вход, который нас интересует. Второй, со второго по четвертый этаж, третий контролирует пятый этаж и крышу. Желательно заходить конспиративно. Подходить нужно тоже конспиративно. При подходе мы не знаем, что здесь находится. Значит, заходить с двух сторон. Те, кто заходят с левой стороны, перекладка на левое плечо. Помним все. Нога, локоть, блядь. Что угодно. Если отстрелят, это пиздец. Все, ты считай, вылетел из строя. И тебя нужно будет эвакуировать. Когда начинается заварушка, то эвакуировать человека, блядь, поверьте, крайне сложно, вплоть до невозможного, и есть шанс остаться там. Поэтому думаем, помним об этом, не подставляем своих товарищей. Делаем все максимально правильно. При заходе из-за угла мы контролим абсолютно все, что... Мы, мы же не знаем, да, что там происходит. Поэтому локоть, блядь, не выглядывает. Колено тоже не выглядывает. Все под себя. Понятно? Заглянули. С этой стороны то же самое. То есть, если что-то вылазит из-за угла, то это вылазит, блядь, так, чтобы ты заметил. И если он тебя увидел, значит, ему уже пиздец. Граната. Граната не кидается, скажем, просто так, блядь, на фонарь. Если мы хотим зайти конспиративно, стараемся заходить конспиративно. Если противник про нас уже знает, то тогда, конечно, в самом лучшем идеале две гранаты, блядь, закинули, там взрыв, пылюка будет пизда, сразу говорю, блядь. Но сквозь эту пылюку начинаем работать. Самое главное — это конспирация. Поэтому, если конспирация не нарушена, подходить нужно максимально незаметно. Нужно спланировать подход, из, ну, поняли, заблаговременно. Нужно подумать, куда ты будешь проходить. То есть в этом случае надо, блядь, вообще двигаться под зданиями, под домом, до которого нужно дойти от деревца до деревца. По одному человеку. Не двигаться стадом. Двигаться максимально организованно. Давайте, первая группа заходит за мной. Вторая, третья заходят по моей команде. Первая группа моя туда ко мне пойдет. Все, что мы делаем? Если мы подходим, в самом идеальном случае подходить, конечно, под здание. Во вот. время наши побратимы должны быть спрятаны три человека, которые контролят всю эту хуйню. И в случае обнаружения противника мы заранее с вами оговариваем радиоэфир. Например, первый контролит вход, второй контролит середину, третий контролит э, крышу. Например, третий говорит, у меня, я третий, у меня контакт. Крыша, блядь. Командир дает команду, либо открыть огонь, либо, если там просто какой-то хуй вышел покурить, кофе, да, выглядывает, никого не заметил, то нахуя сейчас шум, шум поднимать, правильно? Продолжаем двигаться незаметно. Да? Должно происходить так, чтобы, если вы открываетесь, то вы открываетесь чисто на... Увага! Там всем интересно или нет, вам нет, нет. Я думал, что вы спешим занимаетесь. Не, пацаны, я на первой группе сейчас показываю всем, что нужно будет делать. Так как мы заходим с одной стороны, у нас нет такого варианта вот так вот просто перебежать сюда даже быстро, да? То есть, если мы же не знаем, противник увидит, то, кто перебегает, его могут просто снять. Поэтому мы заходим с одной стороны. С одной стороны, это значит, что один заходит сверху, один сверху, второй снизу. Тот, что снизу контролит низ, тот, что сверху контролит вверх. Вот. Ну, что происходит? Как он наклоняется? Он наклоняется так, чтобы только плечо наклонилось, глаз, которым он видит. Понятно? Но локоть и колено были спрятаны. То есть, вот так вот. Раз. Выглянул. Говорит, у меня чисто. Второй сверху. Он выглянул, говорит, у меня чисто. Этот может передвигаться аккуратненько. Но мы не знаем, что у нас с этой стороны. Раз. Он чисто, заходит. Держит да? контроль. Заходит. Пацаны, подтягивайте Когда мы уже попали внутрь здания, значит, он контроллер сейчас в данный момент вот тот вход да да вы вы контролите вот эту сторону понятно да mm -hmm. Контролите. я тем временем mm -hmm. прохожу проверяю Никто ли нас отсюда не снимет никого ли нет как только готовы так смотрите мы сейчас с вами делаем переглядку мне отсюда виднее что там происходит mm -hmm. да вы оттуда посмотрели теперь меняемся и выглядываем в эти стороны Опа. Все, то, то, есть опять же выглядываем, чтобы ни локоть, ни колено не выглядывало. На это обращаю самое главное внимание, потому что стоит, пацаны, я же говорю, попасть в локоть или в колено, блядь, в ногу, в любую часть тела, все, тебя уже нужно выносить. Все, значит, выглянули, порядок, проходим. Теперь я держу контроль, смотря какая у нас цель. Если у нас цель там добраться до верхнего этажа, то поднимаемся таким образом, на каждом этаже делаем то же самое, понятно? Одни контролят лево-право, другой смотрит на этаж выше, никого ли там нету. Посмотрели, зашли, заглянули, никого нету. Движемся дальше. Все, теперь давайте по одной группе. Пацаны, все выходим и учимся делать это сами. Это все при условии того, что противник нас до сих пор не обнаружит, и мы действуем конспиративно. В идеале было бы, конечно, при каждом повороте кидать гранату, блядь, тогда это все происходит максимально быстро. Минус только в том, что в здании после гранаты пылюка пиздец нихуя не видно. Вот. Давайте так. Первое. Вы присаживаетесь. Второе. Я сейчас наблюдаю. Вы выглядите, говорите, На чисто". На чисто". На чисто". Теперь вы аккуратно, локоть под себя. Обходите. Посматриваете эту сторону. Все чисто, да? Так, давай, тогда ты заходи. Смотришь в подвал. Вот, красавчик. Перекладочка правильно, потому что слева заходит. А кто контролит двери? Подвал чисто. Теперь а контроллерий. Так, застыл, контролишь входы. Второй проходит. Ты отстрел был. Так, следующая группа на изготовку сюда.

Ну, говорите, чисто. Теперь пошел. С вот этой стороны нужно. Вот сюда, да. Опа, я уже ногу отхуярил. Ага. А ты не успел ничего сделать. Локоть спрятал. Смотри, показывай. Вот, тебе меня не видно? Ага. Опа, я выглядел. Уже... Понял? Локтя не видно, только увидел автомат уже и постоял. сильно дохуя. Отойди, отойди шаг назад. Спрячься туда, правее. Для тебя левее. Туда. Спрятаться больше, потому что мне видно. Ага. так. Да. Теперь приложил автомат, направил на меня уже. Уже направил автомат на меня. О, и вот так вот выливал, Да. Ты выглядываешь, а потом позволяешь себе автомат. А, вначале автомат. Автомат на меня уже направил, просто не видишь меня из-за стены. А -а -а. У -hmm. наклонился я Все, лучше. Потом лежал за пацаном. Следующий. Локоть уже отхуярил, ногу тоже. Ногу отхуярил. Намного лучше, но надо быстрее, потому что я бы уже плечо отбил. Нужно так, уверенно, раз, вышел, чик. Опа. Хью, Потому что вы должны я просто показываю. Вы должны, чтобы вас видно не было. Вы уперли, как можете, да? И выглянули, наклонившись. Поняли? С прицелом. Потому что если вы не будете целиться, вы будете стрелять на угол, примерно в ту сторону. А нам нужно, чтобы вот. Выглянул, увидел, зафиксировал, открыл его. Кроме того, чтобы противник увидел сок головы и автомат, ничего больше. То есть, ну я Маба. Закон, понимаете? Эй. Вот до вот такого. Вот до вот такого. Вот. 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 <связано> Локоть уже вижу, хуево. Локоть под себя засуньте. Так, сейчас. Не мешал. я не могу. Я ее уже не могу. Я не могу. Я могу. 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 Отправить в ту сторону. Ровнее тело. Еще вперед. Так, теперь плохо спрятан. Понятно. Попробуй. У вас. Вы закончили? Да. Да, да. смотрите. Где у нас ошибки? Люди, у которых хуевые броники. Вот, например, подойдите. То есть, во-первых, когда вешаете, думайте о том, как вы будете стрелять. да? То есть, все, что было обвешено, у вас должен быть броник подогнан максимально так, чтобы вы могли стрелять. Если вот такого плана залупа, нужно помнить. Когда вы на, на, по отношению к противнику наклоняетесь, то есть э, противоположное плечо вперед, понятно, что автомат будет соскальзывать, да? Это не нужно, поэтому стрельбу идеально вести, ровно по отношению к противнику перпендикулярно ваше тело находится, понятно? Заждаю, что перпендикулярно? Да. Не параллельно, да. Да? не боком. Да, не боком плетаж, да. Не наискосок, да. Четко, четко параллельно. Вот раз перпендикулярно будет, перпендикулярно, наклонились из-за угла, да? А, то есть а это нога, пацаны, смотрите, это нога, она как пружина. Вы помните, она опорная. Если в нее попадет противник, вы упадете в ту сторону, из которой вы выглядывали. Поэтому, если бой чисто стрелковый, и вы знаете, что только в попаданием попадание могут попасть, вы ногу прячете так, чтобы в нее не попали. Она ваша пружина, она ваша опорная. На... Тело ровно. Нога, пружинка понятно, да? Оп, локоть спрятанный. Выглянула чисто чисто плечо и автомат. Вот. Даже при таких вот расслабах. Если вы станете ровнее, станьте по отношению ко мне, вот оно и место, как я стоял. Ровно. Теперь попробуйте упереть автомат, направил на меня. Ровно. Да. Но Ноги здесь чуть-чуть на ширине клей. Вот. Это нога, где автомат. Она у вас пружинная. То есть стена у нас вот здесь. Это вы вот так вот готовите заблаговременно. То есть вот здесь вот наша стена. Вот здесь. Вот так. Вы уже вот там, там и стоите. И вам нужно с вот этого положения, наклонившись на ногу, выглянуть. Вот. Но вы должны не туда направлять, а направлять нужно ровно, как же сам. А, да? И автомат Всего. не будет соскальзывать, если вы будете тело держать ровно. даже при всех этих уебанских бронежилетах. Всем рекомендую, вообще, на будущее, когда зарплату будете получать, по чуть-чуть себе покупать все, все, что вам необходимо. Родина не всем этим обеспечивает, но это, блядь, ваша жизнь, пацаны, и ваша безопасность. Давайте сейчас все сделаем. Сейчас поделимся на тройки и по коридору будем идти, контролить комнату со стороны. Проходим таким образом. Я не знаю, что у нас справа. Мы подходим. Я здесь останавливаюсь. Контролю этот угол. Второй обходит, просматривает. Перекладку налево, налево, налево перекладку. Вот так. Все. Вот. Вы садитесь возле этой комнаты. Я контролирую эту комнату. Теперь ваша задача. Обходите с этой стороны. Это вообще в идеале. До автомата, прикиньте, вот такой мороз нужно довести. Для этого. А теперь одновременно на счет три. Раз, два, три. Наклонились. Опа. Хорошо. Теперь у вас, вы говорите, чисто. Чисто. Да, чисто. Чисто. Теперь я, так как здесь законтролил, здесь все нормально. Я прохожу с перекладкой. Смотрю, говорю, mm -hmm. чисто. Следующий, пошел, да да Вы я. заходите и контролите левую сторону. Я контролю дальше. Чисто? Чисто. Сто... Я контролю отсюда его. Теперь вы проходите и защищаете дальнюю комнату. Пацаны, заходим в эту комнату. Спасибо, спасибо, спасибо. Сынок! Да? А, сюда До, сюда доходьте, сюда? доходьте, доходьте. Тут Так, теперь такое дело. Кто мне ответит? Смотрите, у нас э, идет передвижение ты действуешь один. И ты от дерева, ну или там от столба до другого столба должен добежать. И вот ты такой разг... разгоняешься, бежишь, и где-то между столбами ты видишь, что вот вообще охуенный столб. И это укрытие, блядь, будет намного лучше, чем тот, к которому ты бежал. Что нужно будет сделать правильно? Что не ответить? Не знаете. Побежать да. дальше и потом осмотреть. Да, ага. смотрите, вот вы, вы думали долго, потому что когда ты будешь в бою находиться, ты не будешь знать, как просто поступить правильно. Всегда должен быть план. Вы сами себя спланировали. План может быть даже таким кратковременным, как подбежать от одного дерева до другого. Нужно действовать согласно плану. Если ты посмотрел то дерево как хорошее укрытие, значит ты продумал, что ты до него сможешь добраться. Значит, это для тебя относительно безопасно. И менять в процессе передвижения свои планы нельзя категорически. Потому что может быть все что угодно, ты не успеешь осмотреться. Поняли? Может быть любая какая-то хуйня непредвиденная. Поэтому действовать согласно плану какие-то трудности есть, какие-то вопросы, что не получается, с чем-то не согласны, может быть. Есть какие? -то? Не знаю, вы не Что, Давайте я предлагаю, пацаны, еще поработать нам э, по поводу выхода, потому что вот сейчас пробовали работать по тройкам, да, и все равно вот эти моменты, блядь, э, колено торчит. Вот сейчас сработали уже другую задачу, более масштабную, да, выполняли, действовали сообща. Уже не задумываешься, потому что до да, автоматизма не доведено. Уже колено вылазит, блядь, уже там локоть, ты уже просто выходишь, блядь, как быть не нужно. Мы для того, и отрабатываем вот эти вот выходы, чтобы вы понимали, что даже в составе группы, в любых обстоятельствах, ты должен выглядывать в направлении противника так, чтобы для тебя это было безопасно и опасно для противника. Мы не будем останавливаться, мы будем просто передвигаться, стоять, там есть один столб, есть второй столб. Мы попробуем прямо в движении, не останавливаясь. Идем, выглядываем. Что этот столб можно обойти? Обходим его, перебегаем в ту сторону, обходим на ходу с той стороны столб, заходим в комнату, опять же, с перекладкой. То есть у нас перекладка. Одна, вторая, третья. Показываю. Вот. Можно. Можно. Есть. Давай, следующий побежал. Так, сначала мы обходим с этой стороны, а это что значит? Перекладка. Да, перекладка на эту сторону. Не останавливай. Не останавливай. Туда, туда Пацаны, не останавливай. Локоть торчит. Локоть торчит. Значит, еще раз показываю. Смотрите, все сейчас смотрят. Отсюда выбежал. Есть. Есть. Поняли? Без остановки. Без остановки. Перекладочка на ходу, на ходу. Новый. Оружие не опускать. Оружие все время направлено на противника. Новый не Что ты стал? Надо подбежать постоянно. Заходим тоже правильно. Не совсем. Хуево, хуево нужно на исходную. Пацаны, при этом, при том, что мы действуем быстро, мы стараемся делать качественно. Нет. Вы отбежали до укрытия. Наклонился. Раз. Наклонился. Хорош. Потому что там какая-то хуйня. Да, а тут там, какой-то пидор как раз снимает, блядь, возле того дерева людей. Вы это все сразу не увидишь. Поэтому действуем согласно плану. Бежим, увидели, похуй. Взял на заметочку, добежал, осмотрелся, только раз, есть возможность. Все, посмотрел, можно. торкнул до того нового укрытия. Но ну, я бы заходил бы все равно, как я бы заходил бы, то заходил бы. Мы. Заходил бы, еще пацаны с вами на улице. что Так, а что пацаны? Нужно, чтобы вы помнили, это ваша жизнь. Если вы не захотите сами этому научиться, блядь, к сожалению, придется потом расплачиваться своим здоровьем. остаюсь прикрывать. Обход. остаюсь прикрывать, Бам-бам. Бам-бам перекладкой контролем ход подвала. Все, проходим дальше. Следующий.